Всем привет! Это второй выпуск по открытию дисплея нового сета Берсерк Герой Ветер перемен. Это 13-й сет. В предыдущем выпуске мы открыли все бустеры с ультрами, познакомились с героями. Ну а в этом будем смотреть, какие карты будут попадаться в оставшихся бустерах. Лес. Сотворить из энергии. Попадалась там такая карта в предыдущем обзоре. Степи. Орлиный взор. Заклинание ранить персонажа на 2. Возьмите 2 карты. Не помню, кажется, была. Цветочный дракон. Лес. 2-3. Кладка подавления. При повороте получить 1 монету до конца хода. За 2 монеты поиск лесное заклинание. Болото. Воин Розана. 3-2. Рывок. При найме воин Розана не может атаковать героя до конца хода. Когда получает раны от удара, отравите ваше существо на 1. Во всеоружие заклинание такое у нас уже попадалось. Демон пыли тьма был. Камия степи. 2-2. Могущество 3. В конце вашего хода ранить героя противника на 2 за каждое ваше существо, на котором эффектов усиления больше или равно значению его могущества. Горы Динур. Был такой у нас товарищ уже. Молодой дракон. Нейтрал. 4-3. Кладка. Найм. Если в этот ход был разыгран другой дракон, покажите дракона из вашей руки, создайте яйцо, но добывает показанного дракона. Ох, какой. Ну такой у нас, кажется, был. Узрак. 5-5. Спящий. Сбросьте существо. Узрак теряет спящий до начала хода. При гибели существа противника полностью излечите Узрака. Нет, не было все-таки такого. Егерь лесника. Вот этот уже был. Патологоанатом. 2-2. Защита от заклинаний. Найм. Патологоанатом получает одно из. Персонажи не могут быть излечены. Либо заклинание стоит на 1 монету дороже. Королева пчел. Пчелка нам попадалась. Теперь королева. 1-3. При найме вызовите или возродите до 2 пчел. Ваши пчелы имеют гибель. Усилить отравление персонажа на 1. Это болото. Еще одна редкая карта. Вихревой барьер. Горы. Когда противник разыгрывает заклинание. Засада 3 монеты. При этом отмените заклинание противника. Противник открывает монету, потраченную на розыгрыш этого заклинания. Возьмите карту. И редкая карта в этом бустере. Гнол. 1-1. Имеет подавление. Входит в игру с X эффектами усиления. При атаке по существу ранить героя противника на величину избыточного урона. Прикольно. Следующий бустер. Цветочный дракон. Ну вот совсем недавно попадался. Орочий гонец. 3-3. Другие ваши орки имеют +1 к удару и жизням. Когда у вашего орка срабатывает могущество, ранить героя противника на 1 раз за ход. Кажется, попадалась такая карта. Поток энергии. Такая точно была. Нетопырь Слуа. 2-3. Вампиризм 2. Если ваш Слуа должен получить X дополнительных жизней, вместо этого можете вернуть Слуа стоимостью X монет с кладбища в руку. Грифон. Лес. 2-3. Подавление не может быть целью атаки ударом. При атаке выстрел на 1. Месть павших. Тьма. Заклинание. Такое попадалось в прошлом выпуске. Горы. Святогор. Опыт в атаке 3-3. Вход противника имеет превосходство над существами стоимостью 2 монеты или менее. Красивая карта.
Волшебный поток. Кажется, уже был такой. Поиск до 2 горных заклинаний. Маркат. Болото. 2-2. Когда противник берет вторую карту за ход, возьмите карту. При гибели каждый игрок берет карту. Киедель. Был. Снежный исполин горы. Также был. Танх. Дитя Кронга. 3-5. Подавление. Атакует дважды подряд. Только разные цели. В начале хода можете ранить Таанха на 1, при этом открыть его. Это у нас лес. Адепт культа крови. Тьма. 0-2. При найме возьмите 2 карты. Каждый раз, когда вы берете карты, раните вашего героя на единицу за каждую взятую карту. Болото. Моргулк. Такой точно нам попадался. И редкая карта Падший Кседен. Красивая картинка. 5-4. Когда погибает ваш демон, поиск демон с другим названием. Когда существо атаковало вашего демона, ранить атаковавшее существо на 2. Конец бустера. Открываем следующий, недолго думая. И первая частая карта — это скелет-солдат. Тьма. 2-3. Защита от выстрелов. За 2 монеты сбросьте карту. Возродите скелета солдатом. Эта особенность работает на кладбище. Урвайл. Был. Во всеоружии лес. Было. Молодой дракон. Насколько я помню, был. Орлин Зоор. Ранить персонажа на 2, возьмите 2 карты. Заклинание степи. Кажется, было. Местность. Снорганг. В конце хода можете открыть любое число ваших существ, при этом ранить их на 1. Ужас и боль. Попадалась нам такая карта. Узрак. 5-5. Болото. Было. Нейтрал. Служитель огня. 1-3. Драконит. Чешуя 1. В конце вашего хода раните персонажа на единицу. Если у вас есть дракон, вместо этого раните персонажа на 2. Хранитель водопада. Лес. 2-2. При найме выберите до 2 существ, снимите с них все эффекты, существо получает дополнительную жизнь. Лес. Движемся дальше. Степи, одержимые духами. 2-2. Ранить вашего героя на 1, закройте существо противника, если оно погибнет в этом ходу, положите эффект усиления на одержимую духами. Адепт культа крови. Тьма. Была такая у нас девушка. Убервайл. 5-3. Когда существо противника получает отравление, Убервайл не получает ран до конца хода. Когда погибает ваш вайл, положите эффект усиления на Убервайла. Что-то знакомое, кажется, уже попадался нам он. Еще один патологоанатом. И редкая карта Нейтрал, жаждущий сражения. Драконит. 3-3. При найме выберите существо противника. В начале хода противника выбранное при найме существо немедленно атакует жаждущего сражений. Дальше. Ледяной гигант горы. Был. Орава гномов. Также была, да, вспоминаю, карта, которая вызвала у меня затруднение, точнее ее описание. Была. Тьма козлоногие. Ох, какой. 3-3. При найме поиск демон. Сбросьте карту. Когда погибает демон, ранить героя противника на 2.
Познавший нейтрал, драконит, чешуя 1, защита от выстрелов, при найме ранить персонажа на 2. Поток энергии было, волшебный поток, горы попадались, вдохновенный также попадался, природная магия, лес попадалась, погонщица гоблинов 2-3, болото. При гибели вашего существа верните другого подземника из кладбища в руку 1 раз за ход. Воин Розана 3-2, рывок. При найме воин Розана не может атаковать героя до конца хода. Когда получает раны от удара, отравите ваше существо на 1. Ну, что-то такое. Красивый Гартас, который нам уже попадался. Следующая необычная лесная карта Оури. Подавление при повороте, выстрел на 1. Погонщик Тоадана. Степи. Ваши Тоадан стоят на 1 монету дешевле. Когда ваше заклинание попадает на кладбище, можете заплатить 2 монеты. При этом вернуть это заклинание в руку. Степь. Броня, сапоги демона. Когда вы вызываете существо, вызовите демона стоимостью 2 монеты или менее. Когда существо противника погибает, вы можете замешать демона с вашего кладбища в колоду. И очередной драконит, жаждущий сражений, который нам уже попадался. Итак, новый бустер. Тилломорф. Лесной эльф. Когда существо противника объявляет атаку, засада 3. При этом все существа противника получают -3 к удару до конца хода. Антарнакс. Орк. 2-2. Гибель, возьмите карту. Степи. Рила. Лес. 1-2. При найме существо теряет особенности. И также при найме существо получает дополнительную жизнь. То есть тут или все вместе работает. Вот опять не хватает пояснений для этой карты. То нужно будет лезть в интернет, уже спрашивать разработчиков, как эта карта будет работать. Шоу Факира. Степи были. Демон пыли, тьма также был. Урвайл болото попадался. Горы, ручной друг также был. Мудрость Архааля, болото 3-3. Спящий теряет спящий, когда противник берет вторую карту за ход, пока спящий имеет. Когда получает раны, отравить существо противника на 2. Тяжелая кавалерия. Красивый арт попадалась. Еще один Кьетль также был. Лес Вербер Страж 2-3. Подавление. Когда получает 2 или более ран за ход, полностью излечите Вербера Стража. Когда убивает существо, получает дополнительную жизнь. Егерь-лесник 2-3. Был у нас такой. Тележка с гоблинами. Не помню. 2-3. При найме посмотрите 3 верхние карты вашей колоды, возьмите одну из них в руку, остальные положите наверх колоды в любом порядке. За поворот найм тележки с гоблинами срабатывает еще раз. Плененная чародейка, нейтральное существо также было. И узник ледника 4-3, это уже что-то новое, элементаль. При найме ранить героя противника на 2. Когда противник разыгрывает заклинание, можете заплатить 2 монеты. При этом вызовите узника ледника из вашей дополнительной колоды. Эта особенность работает в дополнительной колоде. Горы. Редкое существо. Мергат степи 1-2, могущество 2. В начале вашего хода таранить.
Ну, такой у нас был. Лес незамеченный. Положите ваше существо с засадой в руку владельца, возьмите карту. Кажется, была. Орк-стрелок 1-2. При найме выстрел на 1, за поворот выстрел на 1. Если существо погибло, положите эффект усиления на ваше существо. Неопытная некромантка 1-2. При найме в конце вашего хода верните заклинание стоимостью 3 монеты или менее с кладбища в руку. При гибели сбросьте заклинание, иначе раньте вашего героя на 3. Природная магия попадалась. Волшебный поток. Заклинание горное попадалось. Очередной драконид вдохновенный также уже нам приходил в каких-то бустерах. Разгул болота есть. Ну вот они вот поперли повторы. Мечник ордена. Нейтрал 2-1. Орда. Найм. Если ваш герой нейтральный, положите эффект усиления на мечника ордена. Служитель огня. Драконит 1-3. Чешуя 1. В конце вашего хода ранить персонажа на единицу. Если у вас есть дракон, вместо этого ранить персонажа на 2. Кажется, был. Не помню. Оружие. Посох друида. В конце вашего хода герой получает дополнительную жизнь. Уничтожьте посох друида и излечите вашего героя на 3. Одержимое духами 2-2. Ранить вашего героя на 1. Закройте существо противника. Если оно погибнет в этом ходу, положите эффект усиления на одержимую духами. Степи. Тележка с гоблинами попадалась. Очередной патологоанатом. И редкая карта. Орк-берсеркер. Степь 3-2. Могущество 2. Направленный удар по существам. При гибели вашего орка ранить всех персонажей противника на 1. Один раз за ход. Скрываем. 7-й по счету бустер. Тьма козлоногие. Был. Познавший нейтрал 2-2. Чешуя 1. Защита от выстрелов. При найме ранить персонажа на 2. Цветочный дракон. Лесной попадался. Дева Бархана в степи. 1-2. Красивый арт. Каждый раз, когда вы разыгрываете заклинание, ваши существа получают +1 к удару до конца хода. Горное существо. Таннарх. Великан 4-4. При найме уничтожьте карту поддержки. Можете заплатить 2 монеты. При этом найм Таннарха срабатывает еще раз. Ух, какой. Неплохо. Еще одно шоу Факира. Еще один ручной друг. Дракончик. Сотворить из энергии заклинание лесное было. Аксилия. Нейтрал попадался такой уже наемник. Песчаный элементаль. Видели. Королева пчел попадалась. Посох друида также есть. Отпор магией. Следующее заклинание противника стоит на 2 монеты дороже. Ранить до 2 существ на 2. Кажется, уже эта карта нам попадалась. Некромантия. Назовите карту, противник показывает руку и сбрасывает все карты с таким названием. Если противник сбросил существо, возродите нежить стоимостью 1 монету. И редкая карта. Страж сокровищ степи. Красивый дракошка. Имеет кладку. Статы 0-0. Имеет +1 к удару и жизням за каждую монету под вашим контролем. Когда вы разыгрываете другую карту, ранить героя противника на X, где X количество монет, потраченных на розыгрыш этой карты. Ну, это серьезно. Следующий бустер. Горное существо. Истребители чудовищ. 2-2.
Превосходство над существами стоимостью 4 монеты или более. Когда убивает существо, над которым имеет превосходство, возьмите карту. Мастер схватки степи 3-2 Огр. Когда убивает существо, положите эффект усиления на мастера схватки. Исцеляющий свет. Нейтральное заклинание не может быть в колоде, если ваш герой темный. Излечите вашего героя на 3. Возьмите карту. Киломорф. Лес был. Эркчанта. Существо со статами 0-4. Когда кошмар погибает, это кошмар. Эркчанта получает 2 дополнительные жизни. Если ваш кошмар должен получить раны, вместо этого их может получить Эркчанта. Маркат. Был. Урочий гонец. Кажется, был. 3-3. Другие ваши орки имеют +1 к удару жизням. Когда у вашего орка срабатывает могущество, ранить героя противника на 1. 1 раз за ход. Молодой дракон. Кладка. При нейме, если в этот ход был разыгран другой дракон, покажите дракона из вашей руки. Создайте яйцо, оно добывает показанного дракона. Урвайл. Болото. Было. Сотворить из энергии. Заклинание лесное. Было. Подрыв гоблин. Кажется, был. 3-3. При гибели посмотрите X верхних карт колоды противника, где X количество ваших подземников в игре. Положите одну из них на кладбище, остальные положите наверх или под низ колоды в любом порядке. Да, припоминаю, что-то был. Темное существо Мнемон 0-2. При найме вызовите существо стоимостью 3 монеты или менее с другим названием, при этом замешайте Мнемона в колоду владельца. Ох, неплохая карта. Мне нравится уже. Степная Вейла. 1-3 Туадан. Ваши заклинания наносят персонажам противника на 1 рану больше. Черный кузнец. 1-2. Броня 1. При нейме поиск карта поддержки. За 3 монеты замешайте черного кузнеца в колоду. Замешайте карту поддержки с кладбища в колоду. Эта особенность работает на кладбище. И редкое событие. Лесное. Ох, какое хорошее это. При найме Эвенрейн получает одно из. Либо рывок не работает, либо найм не работает, либо гибель не работает, либо вызов не работает. Хорошо. 9-й бустер. И сразу Степная Дева Барханов, которая нам уже попадалась. Сотворить из энергии. Было уже много. Урвайл. Также много. Было. Новая. Латник Хирда. Горы. Броня 1. Воин пламени степи 1-4. При найме покажите любое число заклинаний из руки. Воин пламени получает +1 к удару за каждое показанное заклинание. Снорганг, кажется, было. В конце хода можете открыть любое число ваших существ, при этом ранить их на 1 местность. Адепт Белого Ордена 1-3. За поворот излечить открытого персонажа на 4. Закройте его. Атака ужаса котяра. Заклинание. Уничтожьте существо без особенностей. Возьмите карту. Тьма. Тардит. 2-3. При атаке излечить вашего героя на 2. Если на вашем герое не было ран, вместо этого он получает дополнительную жизнь. Маркат, который нам уже попадался. Оури. Лес. Кажется, был 2-1. Подавление. За поворот выстрел на 1. Надменный драконит. 2-3. Чешуя X, где X сила удара надменного. При атаке, если цель погибла, получает +1 к удару.
Погонщик Тоодана в степи был. Подрыв гоблин был. И очередная редкая карта. Узник ледника, которая нам также попадалась. И последний бустер на сегодня. 10-й. И начинает бустер с новой карты для меня. Заклинание. Горы, ободряющий порыв. Излечите вашего героя на 1 за каждые 2 заклинания на вашем кладбище. Замешайте до 2 других заклинаний из кладбища в колоду. Темный бес. 2-1. Найм. Существо противника добывает беса и получает в начале вашего хода ранить это существо на 1. Если у противника нет существ, уничтожьте беса. Что-то замудренно так сходу. Пока непонятно. Во всеоружие заклинание было. Камнежорка горы была в предыдущем выпуске. Орлиный взор попадался. Разгур болото попадался. Аксилия нейтрал попадалась. Стужа заклинание горное. Такое ощущение, что это репринт. Кажется, в самом первом выпуске была такая карта с такой картинкой. Если у противника нет открытых монет, ранить выбранное существо на 4, иначе ранить его на 2. Изголодавшийся попадался. Шоу Факира очередное. Поглотить рассудок заклинанием. Закройте существо противника стоимостью 2 монеты или менее. Оно получает спящий. Теряет спящий. Когда противник разыгрывает существо, возьмите это существо под контроль. Попадалась, насколько я помню. Понравилась она мне. Очередной патологоанатом. Егерь-лесник. Уловка чародея. Возьмите карту. Если герой противника жрец, возьмите еще одну карту. Если ваш герой маг, противник сбрасывает карту. И редкая карта с браком. Вот какой-то порез. Может быть, конечно, это я срезал, но не похоже. Тут вот такое ощущение, что на станке неудачно порезали. Ай-яй-яй. Древний энд. Мультистихийка. Лес тьма. Статы 2-3. Когда попадает на кладбище, выберите одно из. Получите одну закрытую монету. Либо ваш герой получает 2 дополнительные жизни, либо верните другое существо с кладбища в руку. Положим его в лес. Ну, пожалуй, на этом можно сегодняшний выпуск закончить. У нас осталось порядка, должно остаться 10 бустеров. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Которые мы откроем в следующем, последнем уже выпуске. До новых встреч!